Сергей Александрович Есенин. О пашне, пашне, пашне. 1917 год. Читает Лев Литвинов. О пашне, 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 коломенская грусть. На сердце день вчерашний, а в сердце светит Русь. Как птицы свищут версты из-под копыт коня, и брызжет солнце горстью свой дождик на меня. О край разливов грозных и тихих вешних сил! Здесь по заре и звездам я школу проходил, и мыслил, и читал я по Библии ветров. И пас со мной Исаия моих золотых коров.